Вон зимой в берлоге спит, потихонечку храпит, а проснется на реветь, как зовут его? Медведь! На дюймовочке решил жениться. Девочку спасла лишь птица. Зерном он набивает рот, ну, конечно, это... Ласточка. Крот. Крот. Над цветком она жужжит, кулю быстро так летит, мед свой в соты отдала, как зовут ее? Чила! Чила! Веревка по земле ползет, вот язычок открытый рот. Всех укусить готова я, потому что я... Я! Все время пояс он рыщет, он в кустах кого-то ищет. Он из кустов зубами щелк. Кто, скажите, это? Волк! Любит красную морковку, грызет капусту очень ловко, скачет он тут-тут, то там, по лесам и по полям, серый, белый и косой. Кто, скажите, он такой? Зайчик! Как по морю океану рыба рыбища плывет, он к огромному фонтану подплывать нам не дает. От него волна бежит, ну, конечно, это... Яркая шубка, мех серебристый, очень красивый хвостик пушистый. Если вам немного повезет, орешек из руки у вас возьмет. От вас летит, как стрелка. Ну, конечно, это... Белка! Белка! Он серый, большой, на четырех столбах. Посмотришь на него и скажешь только «Ах!» Хобот кверху поднимает, всех из фонтана поливает. Мне скажите, кто же он? Ну, конечно, это... Это слон! По тропинку в лесу большой яблоки несу. На иголке я похож. Звать меня, конечно, Ёж! Огромная кошка по лесу скачет. В ушках сережки она не прячет. Ей не скажешь слово «брысь», потому что это... Лис! Рысь! Царь зверей раскатисто рычит, всех зверей собрать спешит. На камень грациозно сев, скажите, кто же это? Лев! В зоопарке выше клетки чья-то голова торчит. Бананы срывают с высоты ветки, а длиной шеи своей молчит. Жираф! Кличка у него Пиф-Паф, а зовут его... Жираф! Каждый вечер спать ложусь, в комнате один я не боюсь. Засыпаю сладко я под пение птицы. Соловья! В лесу на ветке она сидит, она ку-ку, она твердит. Где она, нам все считает, птенцов своих она теряет. Ку-ку, но там то тут, как птицу зовут. Кукушка! Летом серый, а зимой белый. Заяц. По реке плывет бревно, он их злющий оно. Тем, кто в речку угодил, нос откусит. Крокодил. Чтобы было нам тепло, чтобы свет светил в оконце, позаботился Господь и создал на небе солнце. Да день к концу приходит, снова помощь нам дана, что во тьме не заблудиться, освещает путь луна. Ной был Божий человек, что построил Ной? Корабль! Слушался Бога, он веры герой, ковчег свой построил, а звать его Ной!